Алиса, включи камин. Так, красота. Функция обогрева, то есть получается настроили все необходимые параметры сразу, и то есть она включает его сразу по разным параметрам, как надо, он работает. Там температура выставлена, громкость, яркость, то есть она включает так, как нужно. Настроили сценарий. Вечером домой, когда приходишь, у меня по-старому стояло по зимнему времени 6:30, у меня включается вся техника в квартире. То есть она его включает, в 12 ночи выключает все. Ну, также можно голосовой командой включить, выключить, с телефона, естественно.